Доброго ранку шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Тава. Це програма Ранок на Алтаві. Сьогодні 22 червня. Сьогодні в Україні день скорботи та день шанування пам'яті жертв війни. Відповідно щодо цього, і змінено ефір програми Ранок на Алтаві. Як ми і обіцяли, сьогодні у нас надзвичайний гість ветеран Другої світової війни, полковник у відставці Василь Моисейович Глущенко. Людина унікальна. Він дуже скромний, але багатогранний. Василь Мойсевич, вітаємо вас сьогодні у нашій студії. Дякую, спасибо. Вітаю вас. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. І що ж. Так, Василь Мойсевич. Це така людина, з якою спілкуватися дуже приємно. Він зараз знаходиться у тому віці, коли може пишатися кожним прожитим роком як золотою медаллю, але і модалей бойових нагород і років йому вистачає. Василеві дев'яносто 91 з половиною рік. Спілкуватися з ним це таємство. Василю Моїсевичу, скажіть, будь ласка, з чого почалася для вас війна? Вона почалася для вас із концтаборів? Так. точно. Да. Війна почалася з, мене, мене з того, як, як я потрапив в плен. Ми працювали в Донецькій в, в 16 віці, і нас намагалися евакуювати, в тилі країни, але німці. Под Харьковом окружили нашу группу, и мы оказались в плену. Заключили нас в вагоны, немцы, завязали проволокой двери, и мы там сидели несколько суток, затем отправили нас на территорию Польши в лагеря. Таким образом, я оказал, начал свою деятельность как бы с плена. Больше того, я видел еще тысячи и тысячи пленных, даже десятки и сотни тысяч пленных, которые шли, целыми километрами по всей территории, то есть всем нам известно, что первые месяцы войны были для нас очень неудачными. Немцы сумели буквально за несколько месяцев пройти, в том числе и до Полтавы, уже в августе 41 первого года они уже были в Полтаве и так далее. То есть мы терпели поражения страшные, и это очень печально, но так случилось. Басилий Майсевичу, а беспосредний боевой шлях ваш, как распочався? Когда взяли в руки автоматы? Боевой шлях у меня начался с того, что я, когда убежал из плена второй раз, и при, прибыли в город Харьков в феврале 43-го года, которые освободили наши войска буквально на один-два дня, и в этот, в этот промежуток оказались в этом промежуток оказались мы с другом Костенко Борисом, моим земляком из Билокиев. И через два дня отступали снова наши войска, и мы с ними отступили на Курскую дугу. На Курской дуге я оказался в 13-й стрелковой Сталинградской дивизии в качестве помощника, так сказать, повара там в хозяйственном отделе. И там находился до освобождения Харькова. Кстати, шли вместе, затем освобождали Полтаву, освобождали Киев и мою родную и, значит, ну, не деревню, мой родной, мое родное село Билыки, откуда я уже был призван как бы вместе со всеми в армию, ну, как, по, и, и, направлен на фронт в Киевскую область для форсирования Днепра вместе со своими друзьями, школьными товарищами. Василий Моисеевич, ваш тато тоже был? Мой тату был тоже на фронте, командир пулеметного расчета, вот Максим. И как раз, когда мы шли форсировать Днепр, мы готовили плоты этим новобранцы, а отец шел с пулеметом со своим расчетом в строю, как раз форсировать Днепр. И мы с ним случайно встретились. Он кричит: "Сынок", а я кричу: "Тату!" выскочили без разрешения командиров со строя, обнялись, расцеловались, и тут нам кричали "Сану строй", и разошлись. Это была последняя встреча отец. На второй день форсировал Днепр, в его плод попал снаряд, и они ушли на, на, на дно Днепра вместе с расчетом и, и, и другими значит, членами этого расчета. Затем Сосед по белокам был на втором плоту сзади, и он это все увидел Он был только ранен и вернулся домой И после войны я его встретил, он мне рассказал этот эпизод подробно а Он вернулся без обеих, ног. без обеих ног Но тем не менее рассказал именно про батька, что я очень благодарен ему Сейчас мой батько занесен в книгу погибших, геройських в біликах і його читають на во время праздников, фамілію, а раніше він читався пропавшим безвісті? Світла пам'ять вашому батькові. Дуже трепетна історія. Василю Майсевичу, вам теж довелося звільняти Україну, Білорусію, Польщу. Скажіть, будь ласка, які бої для вас запам'яталися найбільше? А можливо, які були найважчими? Значить, найважчими бої були в Западному Україні. и особенно в Польше. Ну, в Западной Украине почему наиважнее? Мы там увидели такие ужасы. Были согнаны люди гражданские при в хаты, их там, этой хаты поджигали, и когда мы, я танком разломал одну из хат, значит, там деревянные были сруб такой, разломали хату, и там было полно Трупов сгоревших, и среди них еще были живые люди, которые шевелились. Они уже были, будем говорить, не живые, но шевелились еще. Вот это страшный ужас, я увидел впервые. Затем меня ранило 13 октября, в день моего рождения. Вот я потом после лечения быстро стал в строй. И следующий пункт очень страшный боевой, был это Варшава. Это были там узкие очень улицы, мы шли. К вокзалу уже подходили танков. У нас там сразу в первый же день сгорело 17 штук. Вот. И, а, мой был целый. И вдруг с балкона, с балкона дома фаус патрон попал в наш танк. Экипаж весь погиб. Причем в экипаже, кроме Члену экипажа был еще и портор, и комсорг, два политработника. Все они погибли, а я чудом выполз через люк. И, ну, на мне тоже горел и шлемофон, и комбинзон. И я был ранен, вот, и, и я выполз, и потерял сознание, и, и, значит, там на дороге лежал. И вдруг какие-то женщины, которые прятались в подвале от, ну, от снарядов, будем говорить, Затащили меня и я целую ночь провел в этом подвале. Они меня спасли. На утро они мне отдали нашим командирам, и я, собственно, оказался жив. А, а, а повестка, как называется, похоронка пошла уже по, по назначению маме. Это уже была, кстати, третья похоронка. Две раньше она получила обо мне. И значит, таким образом, Перехопили похоронку? Перехопили похоронку, и я, значит, после лечения снова пошел дальше воевать. А дальше была Восточная Пруссия, ну и Польша, естественно, Данцих. Очень интересный эпизод. Угу. Мы когда подъехали к морю, вот, никто не видел море к Балтийскому. Мой танк стоял у самой, у самой воды. И вдруг мы обрадовались, что уже дальше же немцев нет моря. Смотрим, весь экипаж вышел с танка, и вдруг с корабля военного немцы поцелили с пушки очень огромного калибра в мой танк. Танк раз, развалился, загорелся, а экипаж был у моря, и мы остались все живы. Таким образом, четыре танка у меня сгорело, и в трех из них горел я вместе с экипажем, но остался жив. Четвертый раз, когда я на минус наскочил сломалась у меня гусеница и, и бортовая передача я побежал чтобы найти летучку для того чтобы помогли мне отремонтировать танк а экипаж остался вести бой с противником то в это время значит попала попал снаряд все-таки в этот танк он же был недвижимый и весь экипаж погиб а я в это время был тоже ранен и оказался в траншеи у, у пехотинцев и меня там привели в чувство и Медсестра Лариса из Ростова на Дону говорит: "Ну что, танкист Василек, будешь жив Будем жить?". А я говорю: "Откуда вы меня знаете? Имя?". Она говорит: "А я прочитала на рукаве Вася". И вот таким образом говорит Вася: "Я тебя спасла". И действительно, она мне спасла жизнь. Я ее до сих пор помню, но... Адрес такі може бути такий епізод був інтересний. Так, надзвичайно цікава розмова, але на жаль, у нас ефірний час обмежений. Віру а, ще Василь одне запитання. Да. не можу просто не втриматися, аби не запитати після цих, цих випробувань долі. Адже Друга світова всіляко намагалася вас стерти з лиця земля, землі, а ви вижили. Скажіть, відчуваєте себе щасливою людиною? Да, я щасливий, тому що я дошов до Берліна. Вот, с боями в Берлине тоже был бой страшный, такого боя, собственно, нигде не было. Вот, я там увидел как раз и Жукова, маршала Советского Союза. А в Белоруссии мне пожал руку лично маршал Советского Союза Рокоссовский за то, что я вытащил его штабную машину с болота и так далее. То есть у меня было много интересных встреч. Я считаю себя счастливым, потому что я остался живой. Брал центр Берлина, расписался на сенере Ихстага. Вот На, на, на утро, значит, когда объявили, что война закончена, Командир розсилував нас всіх буквально в уста і пригласив на, на завтрак. На праздничный. я взяла кардіон, і там, значит, во время завтрака, ми играли, пели, были настолько щасливий, полусумашечний. Можна сказати, так. всі играли, пели, пели, плясали, плакали, і да. так далі. Мателімисевичу. А зараз ви ще і пишете вірші. І з приводу вашої щасливої долі, у вас є коротенька. Ну, у меня есть такое крытенькое вершивание, не мое, это Макола Нагнебида. Когда его спросили, что такое счастье, он сказал, счастье – это не ведать покоя, твердо идти к своей цели. Счастье – уснуть после боя прямо на шинели. Счастье – весной на рассвете к другу однажды нагрянуть. Счастье – любимую встретить, в очи и глянуть. Счастье – ни слава, ни деньги, и ни забава пустая. Счастье – веселые дети, совесть людская. Счастье – друзья фронтовые, а с ними в любой ненасте. Руки твои трудовые – вот оно счастье. В самом деле я не прекращаю восхищаться руками человеческими, которые создали вот это телевидение, которые создали этот компьютер, эти мобильные телефоны, которые уже создали приборы, с помощью которых долетели до Луны и так дальше. Я в восторге от прогресса, я в восторге от всего, что сейчас творится, и, и, в ужасе от того, что мы снова слово, слышим слово «война». Это война, это слово самое страшное, оно несет гибель, разрушение, смерть, горе людское и так дальше. К сожалению, это сегодняшний наш, наш день. Мы думали, что войны больше никогда не будет, потому что созданы были международные как, как бы организации, ООН и прочие, но Ну-но -ну. говоримо ні війні. Так, говоримо що. ні. На жаль, ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Нагадаємо, що мі наші друзі, нашій студії був Василь Глущенко, ветеран ветеран Другої світової війни. І нагадуємо, що сьогодні 22 червня. Сьогодні день скорботи та день вшанування пам'яті жертв війни в Україні.